Северо-Остинское региональное отделение Всероссийского музыкального общества, Дом-музей композитора Бориса Галаева и Национальная научная библиотека провели цикл мероприятий к 135-летию со дня рождения композитора, педагога и дирижера Бориса Галаева. Он является основоположником Осетинской композиторской школы, создателем государственного ансамбля песни и танца «Щимт» и первой в Южной Осетии музыкальной школы. Уважаемые коллеги, мы продолжаем работу хормейстеров. И сегодня мы познакомимся, у нас есть такая счастливая возможность соприкоснуться с творчеством величайшего представителя культуры нашей республики и не только нашего народа, но и всей нашей страны. Борис Галаев совершил такое действие, о котором мечтают очень многие народы, имеющие культурное наследие в области песенного и инструментального искусства. Он собрал около 700 народных песен и наигрышей. Вот если бы он вот этого не сделал, в наше время уже нет носителей. На наших глазах ушли последние из тех, это пигу, танцевальное искусство, нес традиции. Это Хаджумар Сабанти, это Гриш Плиев. То есть вот они наши современники были. И вот они это проносили, но уже нет этой традиции в живом виде. И наша задача, и задача людей, которые подготовили сегодняшнюю экспозицию, поднять до достойного уровня героями своего народа, как Аслангирей Галати. Герои бывают не только на фронте. У нас тоже фронт, и мы воюем за сохранность традиционной культуры, а не такой, которую нам пытаются сейчас навязывать. И поэтому я с большим удовольствием сегодня буду с вами изучать для себя какие-то еще, может быть, незнакомые мне стороны творчества этого великого человека. Я все время придерживаюсь этого завета Коста и все думаю, что мы будем отвечать этому завету, когда он говорил, что «тогда лишь в будущность народа я поверю, когда он гения оценит своего». Ведь действительно у осетин столько гениев, столько талантливых людей, столько сокровищ. И вот дай Бог нам сил это наследие, чтобы мы могли по достоинству нести дальше. Если представитель осетинского народа, Борис Галаев, смог столько на себя взять и столько сделать, значит, мы должны тянуться и быть на уровне этого наследия. И я думаю, мы правильно решили с отделом искусств сегодня мы говорить о его деятельности как фольклориста. Отдельно только его экспедиции. В течение многих десятилетий выезжал в экспедиции по горным и равнинным селам Южной и Северной Осетии. Эту работу он начал до Великой Отечественной войны и продолжил в 60-х годах прошлого века. Он исходил много дорог, неся на плечах фонограф, который весил не менее 25 килограммов, записывал с уст первоисточников множество народных песен и наигрышей. 28-29 год. Не случайно мы говорим, что это еще к 100-летию образования Северной Осетии. Первая его экспедиция была в Северную Осетию в 28 году. Он прерывает свою учебу на композитора, а учился он у великолепных профессоров Ленинграда, у Петра Рязанова, у Кушнарева, у Арапова, Гиппиуса. И они его направляют на то, что надо сейчас срочно ехать в экспедицию, в Осетию и записывать то, что еще можно записать. И снаряжают его фонографом, снаряжают его необходимыми валиками. И так появляется Борис Галаев в Осетии и определяет этим свою судьбу. Он потом возвращается и заканчивает учебу. Это было 5 лет интенсивной учебы у Рязанова. Но и Рязанов потом увлекается этим его фольклорным делом и приезжает в Осетию.
получилось так, что в Галаеве соединились вот все дарования. Он был еще и профессиональным фотографом к тому моменту, когда приехал в Осетию. И поэтому вот эти все интересные моменты, они сохранились в виде еще фотографий, уникальных фотографий. Подвиг – это вот ездить, записывать. Это тяжеленный фонограф. Приезжайте к нам в музей, вы увидите, какая-то тяжелая вещь. Вот его возить с огромной трубой, приспосабливать, чтобы люди не пугались. Еще с ними надо, значит, это все было заигрывать, записывать. И это они сделали. Мы наконец-то договорились, и это все собрание передано. И, в общем, это было очень непросто. И я бы сказала, что нам помогло, конечно, вот имя Валерия Гергиева. Как раз мы выпустили книгу, предисловие к ней написал Валерий Абисалович. Вот. Ну, в общем, я хочу сказать, что теперь эти аудиозаписи здесь. Поэтому книга, выпущена, которая Галаевым первая, это всего лишь первый том. Вообще о существовании такой личности, как Аслангирий Галати, да, я узнал совсем недавно. Конечно, я видел эти портреты его, да, в Черкесске, да, в Папахе. Но у меня вот такой же стереотип, наверное, как и у вас. А когда здесь проходила конференция, то выяснилось, что это личность невероятного масштаба и обаяния. И вот перед этим обаянием я не смог устоять, и я вслед за конференцией поехал на юг, в Южную Осетию, чтобы дальше вот в этом пространстве пребывать. И самый главный вопрос для меня, да, откуда, да, могла такая личность возникнуть, потому что потомственный казак, станица Черноярская, да, отец учитель, интеллигенция, но отца потерял, дядя категорически против того, чтобы он музыке обучался. И при этом, вот, вопреки всем обстоятельствам, да, вот, все равно и совершает что-то невероятное. Это действительно фигура масштаба эпохи Возрождения. Да. Да. Вот это те, кого Энгельс называл титанами эпохи Возрождения. И дело в том, что вот на самом деле осетинское национальное возрождение, оно как раз и происходило в это время. Это вот начиная с Коста, конец XIX века. Здесь вот в самой традиции как бы есть подсказка. Например, да, Георгий Малиев. Таходуй она от самазав дин аз куфестина десак фандоргин. И это перекликается, конечно, это под влиянием Коста Хитагурова. Рагун нартон лагау жарен кужонин, арма кукучит мафандарасав. То есть это связано с тем, какую важную роль традиция отводит музыке. Я вчера открыл сборник песен. Уровень поражает. Уровень профессиональный поражает, начиная со статьи Гиппиуса, затем статья самого Галаева, затем статья Василия Ивановича Абаева. И там есть подсказки. Гиппиус говорит о том, что должна быть аналитическая нотификация. То есть надо не просто ноты записывать, надо в эту нотную запись привносить исследовательские элементы, так, чтобы, вот, реконструируя основу песни, допустим, во внимание принимались особенности мелоса в целом. Те детали, которые случайные, чтобы на них указывать и в примечаниях это отмечать. И также точно, очень верно и глубоко подмечено, что особенность вот, осетинского песенного фольклора в том, что он напрямую связан с живой речью, с ритмикой живой речи, что он рецитативный, да? И что этим он отличается от фольклора закавказского песенного. И вот здесь следующий шаг от музыки к речи и от речи к устному слову. В традиционном обществе устное слово играет очень важную роль.
общество бесписьменное, и все отношения строятся вот в такой словесной плоскости. И слово используется при обращении к Всевышнему. Да. И в мифологии речь – это такой способ преодоления хаоса. То есть речь, она организована, она линейна, она осмысленна. И она становится орудием космогенеза. То есть вот есть хаос, и для того, чтобы его преодолеть, чтобы его привести к порядку, важным орудием становится речь. И при этом речь – это производная от мысли. Мысли. Вот такая триада зороастрийская. Добрая мысль, доброе слово и доброе дело. И вот здесь эти составные части, они как бы уже присутствуют. Каждая из этих записей, особенно вокальная, требует расшифровки. Там текст не очень хорошо слышно. И сам процесс расшифровки – это тоже подвиг. Вот сколько он расшифровал и издал, это одному человеку. Институты этим занимаются, целые. Такая специальная тема, вот, да, уже связанная с непосредственно расшифровкой, потому что, может быть, некоторым из моих коллег придется с этим сталкиваться, ввиду того, что его наследие стало доступно. Да. Особенно героические песни, особенно песни Катчета, мифологические. Там настолько сложный ритм и сложная система нотации, что без вот какой-то подсказки
консультационной. Очень трудно даже вот в этом сборнике «100 народных песен» читать и воспроизводить это. Некоторые, которые связаны с ровным метроритмом, да, определенные с тактовым размером, более современные, а старинные мелодии требуют определенного отношения. А сейчас я хочу предоставить слово Ирине Георгиевне Гуржебековой. Когда уходят лучшие, то вместо причитания нам взять бы хоть по лучику земного их сияния. И вот благодаря этой уникальной, удивительной, чете – это ужасное слово, паре Габараевых, Гаглойцев, да, только благодаря им, по-моему, как бы воскрес заново, как бы возродился заново Борис Галаев. К сожалению, я не была знакома с ним. Я была еще совсем молода, я уехала в Москву учиться, и с ним был очень близок, почти родственник, знаком, и сотрудничал мой отец, который возглавлял ансамбль «Алан». Вы не представляете, ведь песня и танец в осетинском искусстве, они родня. Вот у меня всегда такое ощущение, что, во-первых, танец не может быть без музыки, песня тоже – это музыка. И вот я не могла тоже удержаться, в несколько сборников моих вошли стихотворения «Щимт», «Хонга», «Осетинская песня», так и называлась, «Осетинская песня». Из-за того, что я не буду притворяться, что я очень хорошо знаю творчество Бориса Галаева, я не буду. Но просто, так сказать, с большим уважением к сегодняшнему нашему замечательному собранию я прочитаю стихотворение «Хонга». Хонга мне рассказать непросто, танец верности вековой. Хонга, ты откровенья остров в море сдержанности людской. Вижу, темень с горы сползает, солнцу скоро пора вставать. Хонга, светлая грусть мужская. Хонга, девушек гордых стать. Хонга, побереги влюбленных, счастья их наступает срок. Если Щимт — это сад зеленый, Хонга — трепетный лепесток. Словно волны качают пары, волны нежности и огня. Тише, не шелестите травы, слушай, радость моя, меня. К танцу мы вас сегодня звали, к жизни, к доброму очагу. То, что руки мои сказали, словом выразить не смогу. Слышишь, музыка замолкает, ветер держит еще напев. Песню только вдвоем слагают. Встреться завтра мне на тропе. Когда объявили о форуме, большие конференции были значимые и здесь, и в Южной Осетии. Меня заинтересовала тогда тема Туганов-Галаев. А первоначально она называлась так: «Художественная жизнь Осетии в период жизни и творчества Галаева». И на конференции я рассказала об этом, а потом дальше. И сегодня мы говорим, поскольку о песнях, о сборнике песен 1964 года и о его этноэкспедициях, скажу, что в 1928 году первые были. И вот как тут я услышала, что, оказывается, это были первые исследования в советской России. И надо сказать, почему-то сейчас вспомнила, что первый памятник Владимиру Ильичу Ленину был поставлен в 1924 году именно здесь. Вот там горцы тащили этот камень и написали «Ленин». Как бы ни говорили сегодня о советской стране, она много дала для развития, в частности, нас. Это я увидела и в архивах Академии художеств,
и в архиве Русского музея. Эти материалы я видела там. Сегодня хочу сказать об этой книге. Она по масштабу, по количеству, вот здесь говорят, собранные, они не просто собраны, они исследованы, они разложены по жанрам. И потрясает еще то, что то есть он дает характеристику мелодиям, они дают характеристику мелодии, характеризуют те, которые ближе к Грузии. Вот это влияние грузинское. В Северной Осетии ближе, там немножко другое. И вот эти общие и маленькие, небольшие какие-то разногласия, различия, они все это отмечают. И надо сказать, что это не просто большой труд, это еще высокий профессионализм. Но надо сказать, что этим занималась молодая Советская Республика. Это я видела опять по художникам, поскольку наши первые художники, которые закончили в 27 году, первый в 28 и дальше, и тоже ходили и собирали материалы, тот же Джанаев. Но в этой книге Галаев дает подробнейшую характеристику народным инструментам, там, с иллюстрациями. Ну, то есть это азы. И они там уже есть. Их только нужно увидеть и рассказать об этом. И последний, там, третий автор, это был Васо Абаев. Пишет там о героических песнях, и он тоже дает характеристики этих песен. И опять, если вот это все, ну, это тоже трудно, ну и что? Вот для исследования, для того, чтобы учить подрастающее поколение. Галаева не знали, но вот это «Утро в горах» – удивительно красивая мелодия. Мне показалось, что когда я слушала, я тогда первый раз слушала, потрясение было полное, когда в филармонии был концерт по итогам конференции. И вот тогда, ну, я не специалист, почему-то я услышала Грига. То есть там была богатейшая русская школа. А в свою очередь русская школа была воспитана на западноевропейской школе. То есть тут кричать, бить себя в грудь, кто лучше и кто хуже. Там они были те люди, которые постигали. Они не утверждали себя, они искали, находили. И вот это меня, наверное, восхищает. Дело было Галаева не в том, и любого педагога не в том, чтобы заставить учи, обрести себя, открыть в этих знаниях себя. И поскольку у Галаева было море, океан талантливейших учеников, это свидетельствует о том, что он был достойнейший педагог. Но еще хочу сказать, та книга 1964 года, ну, это нечто, там можно много читать. Она иллюстрирована была рисунками Махарбека Сафаровича Туганова. Это были те исследования, которые он вел параллельно. Туганов своей экспедиции после Мюнхена начал в конце XIX века. И они, в принципе, параллельно. И Туганов пишет: «Как жаль, что я не знаю музыкальной грамоты. Я слышу те песни, которые я не могу записать». Я благодарна сегодня организаторам за столь удивительное мероприятие, потому что нам, подрастающему, перенимающему поколению, очень интересна эта тема. Безусловно, обращаясь к народной фольклорной музыке, всегда необходимо бывает просить тексты, просить источник, нотную запись. И есть такие люди, слава богу, как Ольга Георгиевна, которой можно прийти и подсказать. Но в то же время хочется и самим, безусловно, покопаться, порыться, посмотреть. И я сегодня рада увидеть, что такая красивая, такая замечательная книга выпущена. И, к сожалению, очень ограниченное издание. Очень приятно, что появилось такое большое количество аудиозаписей, которое теперь тоже у нас будет в наличии. Благодарим вас, потому что это очень ценно. Надо нам всем возрождать все-таки нашу осетинскую культуру такой, какая она была ранее, да, и, конечно же, пропагандировать, заниматься просветительской работой, чтобы больше и больше народа узнали, да, о том, что есть у нас такая культура. Я хочу сказать, что мне повезло.
прошлом году 3 дня я был в Южной Осетии. 1 из 3 дней я посвятил пребыванию в музее Александра Сергеевича Пушкина, 24. Адрес, да, это адрес, вот этот музей. Я вам могу сказать, что это неповторимое вот пребывание в этом музее, это такая любовь, такое уважение, такое почтение, такое бережное. Вот самое главное, они делают все, чтобы этот музей был, и чтобы в нем были мы с вами. Да? И все сделано для того, чтобы память сохранить о Галатии. Вот это я вам могу сказать. Неповторимая атмосфера. Какие там картины. Во-первых, музыкальные инструменты, которые там есть, национальные, да? Неповторимо. Вот эти, вы можете их увидеть там воочию и услышать можете их, да. И вот то, что он собирал, представьте себе, вот то, что он собирал, и вот эти валики, они там вот лежат, да. Мы пришли туда где-то часов в 10, а ушли оттуда в 6-7 часу вечера. Это был август месяц. И оттуда совершенно не хотелось уходить. Когда приезжали профессора из Петербурга и увидели все вот эти богатства, которые сохранились каким-то чудом, вы знаете, это правда чудо. Напротив дома Галаева дом сгорел дотла от снарядов. А дом Галаева каким-то образом вот сохранился. И главное, что вот эти вот его рукописи, где вся история Осетии. Сегодняшняя тема у нас это получилось, что раз мы говорим вот об этом военном его периоде, то это связано, конечно, вот с военным училищем, с Михайловским. И именно туда дядя рекомендовал Борису поехать и стать настоящим осетином, потому что настоящий осетин – это тот, который владеет оружием, сидит верхом на лошади, и он поехал туда. И, кстати, вот по этому училищу вам, наверное, Феликс Сергеевич в своем докладе рассказывает. Обычно приходится рассказывать о том, что казаки – это не только воины, а еще и были среди них и учителя, и музыканты, и врачи. Здесь же, наоборот, получилась ситуация, что сам известный композитор, собиратель по фольклору, и надо рассказывать о том, что он был еще и воин, да. О чем вообще раньше старались не упоминать, ну, вполне по понятным причинам, но он начал служить, как и многие его станичники. И как вот он уже прозвучало в фильме, что это была традиция, да, это и у казаков, у всех в целом такая традиция, но она еще исходила из практической причины, потому что родители хотели, чтобы их дети стали кем-то, или, ну, если не офицер, то чиновник, и поэтому родители старались вот своих детей продвигать куда-то или по военной линии, или по чиновничьей, куда-нибудь туда. И когда ребенок противился, то, конечно, недовольство было. Были такие вот, допустим, ситуации. Известная семья Вертеповых была, вот из которой Григорий Абрамович. Они все стали офицеры, чиновники, врачи, а самый младший сын решил стать артистом. И отец был категорически против, больше с ним не разговаривал, они не общались после этого. И даже приезжая, они из станицы Прохладной были, он ждал, пока отец уедет на хутор, и тогда только домой возвращался. И он выступал под фамилией не Вертепов, а Гайдамака. И, конечно, здесь тоже могло быть так, несмотря на его талант музыкальный, но все равно сказать, ты с музыкой не сильно заработаешь, лучше иди служить. И он поступил, это еще было до войны, то есть он был кадровый офицер, он перед войной закончил училище это. Поэтому в дальнейшем, да, он в советское время как-то это все старался рассказывать, что он был капельмейстером и так далее. Офицеры служили, то есть, строевую службу и льготную. Строевая – это непосредственно в полку, который располагался где-то, в основном на границе. Это. То есть первый Горско-Моздокский полк, куда он вышел после училища, он находился в Закавказье, в местечке Ольты, над границей. Но был такой порядок. Вот там он год послужил, потом он переходит в льготный состав, который льготная часть квартировала в Прохладной.
там он по какое-то время побывает, потом обратно возвращается. И вот так они, то есть менялись, да, то есть да, по порядку. И поэтому он в Прохладной тоже мог находиться, и был он там, да. Есть его послужной, составленный в 22 году, Да. то есть сразу после окончания гражданской войны. Там совсем по-другому описывается. Во-первых, он упоминает все свои 4 ордена царских. Это святого Владимира 3 степени с мечами и бантом, Станислава 2 степени с мечами, Анны 3 степени, Анны 4 это на шашку такой этот знак. И все, с июля 2014 года он был постоянно на фронте. Боевые действия с Турцией в октябре 2014 года начались. Постепенно основные бои пошли уже, это декабрь был. И представьте, это же очень там суровые были места. Мороз 20 градусов. И турецкие части атаковали наших. Уже в Тифлисе была паника тогда, потому что думали, что уже пройдут, да, и дойдут до Тифлиса. Но там смогли все же остановить, подождали, пока пришли дополнительные силы. И турки, наоборот, отошли, они замерзать стали. И там погибло около 90 тысяч, только замерзших было. Вот в таких условиях это происходило. Борис Александрович получил травму 26 ноября 2014 года. В разведке его лошадь была ранена, и он упал с коня. Всю войну он пробыл в строю, нигде нету ничего, что он где-то отсутствовал и так далее. То есть потом получил чин сотника и позже под ЕСАУ. С ним служили многие, в том числе и осетинские офицеры, известные товарищи. Допустим, Александр Цугулиев, это был отец в журнале «Крокодил», Елена Цугулиева работала. С ним же там служил Константин Цалагов, это отец Пантелея Цалагова, который адмирал. Потом Георгий Валаев, это родственник по матери. Да. Мать Валаева. Мать Валаева была, да, это самая такая была уважаемая и знатная фамилия. Они даже построили отдельно склеп-часовню, да. Черноярская, да. Это в память для того, чтобы потом хоронить там членов своей семьи, Валаевых. И, конечно, он многое повидал, и потом он, естественно, старался вот это все замалчивать. А по поводу сердца даме хотелось бы отметить, что его дамой сердца стала Нина Атаева из семьи купца Башая. Она была старшей дочерью, Нина Васильевна, а младшая дочь Ольга, вот бабушка Андрея Николаевича. Вот такая у нас связь с Галаевыми. И сохранилось в архиве, есть в фондах музея письмо Натальи Казбек, это его теща. Наталья Казбек была сестрой жены Элбаздако Бритаева. Они, две сестры, стали героинями его пьесы «Дуахое». Нина стала ведущим стоматологом в Южной Осетии, и она одна из первых получила орден Ленина. У Бориса Александровича в советское время 2 знака почета, а вот орден Ленина – это у Нины Васильевны. Sure.
Вы знаете, мы уже 6 лет подряд с казаками собираемся на кургане, который расположен между станицами Черноярская и Новоостиновская. И вспоминаем подвиг казаков-осетин, которые 3 марта 1843 году остановили мюритов имама Шамиля. И для меня сейчас подвиг Бориса Александровича, такая кровь, такой вот характер, в принципе, даже и неудивительно, раз он с этой станицы, в этом духе он воспитанный, и с кровью это все он принимал. Как для меня сегодня открытие и храм Петра и Павла, тоже семья ставила, а храм до сих пор стоит, действует. Престольный день, там литургия совершается, стоит на кладбище. Поэтому, я думаю, сегодняшний вечер, круглый стол, очень удачный, правильный. И дай Бог, чтобы мы собирались так чаще и про свои корни, про своих людей, выдающихся, как можно больше говорили. Это очень важно. Потому что не все, к сожалению, возможно, знают, а это нужно говорить. Тем более тот человек, который всю свою жизнь посвятил, собирал традиции, да, писал это все, сохранял в сборнике. Это очень важно все. Поэтому спасибо вас, Господи, организаторов. Феликс Сергеевич очень хорошо нам рассказал. Вот. Храни Господь вас. Большое спасибо. Вартанın civata huşarı Я хочу сказать вам большое спасибо. И, конечно же, я вообще удивлен, насколько могли сохраниться вот эти артефакты, о тех, о которых вы говорите. Это такая редкость для казаков. Мне рассказывали, что когда моих дедов выселяли с станицы Тарской, они в огороде закопали шашки, награды, фотографии. И с тех пор мы так и не знаем, где это, что. Мы утеряли свою историю семьи, к сожалению. Слава Богу, что он выжил, пережил все эти события, которые сопровождались бунтом, революцией, смертям, расстрелам, 1937 годам. И он оставил огромное наследие после себя. А вы просто возродили его имя
Вот на самом деле мы последние годы работаем, и Феликс Киреев свидетель, насколько мы вскрываем новые имена, которые мы даже про них и не слышали. Забыли, потому что была революция, их вычеркивали здесь, с истории убирали. А вот сегодня мы начинаем вскрывать такие факты, таких людей, которых мы даже многих и не знали. Допустим, генерал Шостак, командир Владикавказского полка, его могила разрушена. Она существует, она просто сломана, камень и валяется. То есть сейчас вроде уже 21 век, а узнаются такие факты. И вот мы потихоньку собираем такую информацию, пытаемся восстановить историю, память об этих людях. Вот в данном случае я хочу сказать больше о станице Черноярской, Новостиновской. Дело в том, что это две станицы, выходцы из которых могут себя прямо и четко назвать казаками. То есть это вот сейчас время пришло, когда каждый может себя назвать казаком, но на самом деле вот остины, которые жили в этих двух станицах, они заслужили, участвуя в войнах, право называть себя казаком. Назову цифры: более 300 человек стали офицерами, из них 28 полковниками. Самые известные такие фамилии: Занкисовы, Тургиевы, Мистулов, Агоевы. Агоев Константин за рубежом стал атаманом Терского казачьего войска. Байтугановы – это те фамилии, которые цвет, по моему мнению, цвет остинской нации. Благодаря Терскому казачьему войску у них появилась возможность получить образование в Санкт-Петербурге, в других городах России и стать известными великими людьми, в том числе Борис Галаев. И вот Феликс Киреев сейчас мне дал книгу, которая недавно вышла, «Терские казаки, выпускники Ставропольского казачьего и юнкерского училища». И я вот прямо открываю книгу и начинаю читать, и остины, которые закончили это училище, служили в Терском казачьем войске, которые, когда произошла революция, именно остины казаки возглавили борьбу за монархию. У них было достоинство, честь. И я думаю, что Борис Александрович именно такой был. Он воспитывался в этой среде. И в итоге завершу тем, что он пел песни казачьей своей жене, да, до последнего. Я что помню из тех детских воспоминаний, все-таки вот вы сейчас сказали казак. Я в подвале нашел какую-то такую деревянную конструкцию. Выяснилось, что это было седло. Кожи на нем уже не было, просто был деревянный остов вот с металлическим этим. Это потом уже, когда я это увидел. Еще что хочу сказать. Он меня учил стрелять из винтовки. У него была винтовка, настоящая боевая винтовка. И он меня в саду учил из него стрелять. А ему было уже солидно, ему было там около 80, наверное, мне было там 12 лет. Еще я помню, у нас был кинжал с ножнами, инкрустированный всякими бриллиантами, я не знаю, может быть, фианиты это были. Во время войны это разграбили и украли физгармонь. Его была физгармонь, уникальнейшая физгармонь. 5 штук их было в мире. И много картин, которые Борис Александрович дарили. На этих картинах эта физгармонь отражена. То, что я сегодня услышала, то, что я сегодня и увидела, оно достойно того, чтобы этими знаниями об этом великом человеке гордилась вся Осетия. К сожалению, вынуждена констатировать факт, что для абсолютного большинства Осетии имя Галаева надо открывать. Я благодарна вам за то, что вы это сделали так красиво, так тепло и с показом его музыкальных произведений. Я очень благодарна коллективам, которые здесь выступили. Наша задача совместная, и я обязательно донесу до сведения руководства города это, сделать все для того, чтобы имя Бориса Галаева было известно всему населению Осетии. А моя вообще, в принципе, большая мечта – сделать аллею великих осетинских имен, потому что у нас на самом деле плеяда такая великих людей, которыми мы могли бы гордиться. Ну и нам надо все сделать для того, чтобы это достояние стало всенародным.